Еще раз здравствуйте, уважаемые интернет-слушатели. В эфире передача «На самом деле», в студии Александр Краснов, Валерий Свердлов. Добрый день. Мы вот только что рассказывали в своем сюжете про собчачку, а сейчас хотел бы еще добавить ее логичным продолжением про собачку. От несерьезного сюжета к еще менее серьезному. Дело вот в чем. Я просматриваю регулярно каналы европейского телевидения, помимо, так сказать, телевидения россиянского. В частности, там Франция 24, Евроньюз и так далее. И уже давно заметил, что у них есть довольно своеобразный способ подачи информации. То есть в каждом новостном блоке присутствует примерно 3 новости. Так, чтобы лоб слушателя или зрителя особо не наморщивался от количества информации. Вот эти вот 3 новости являются как бы главными, а все остальное, оно передается там где-то там бегущей строкой, в комментариях, там непонятно как, или не передается вообще. В общем, короче говоря, современная тенденция европейских СМИ – это не перегружать слушателя, зрителя информации, а так давать ему несколько основных фактов, которые он должен как бы знать, или скрыть тем самым другие. Раз их нет среди поднесенных в выпуске новостей, значит их не существует вообще. Поэтому присмотреться к тому, что, собственно, подается как заглавная новость, и на что должно быть сфокусировано общественное внимание, это уже само по себе любопытно, хотя бы для того, чтобы понять, чего зрителя пытаются скрыть и чего ему пытаются преподнести на блюде в качестве такого информационного вискоса, который он должен сегодня на вечер слопать. И вот не далее, как пару дней назад, таким информационным вискосом явился сюжет о собачке. Реально о собачке, там на 4 лапах и так далее. Кто его не видел по российским каналам, кстати, он там достаточно бегло там прошел, по западным он прошел, как говорится, по всем, прошумел. Речь идет о том, что во время встречи президента Макрона с его какими-то младшими министрами, на которых речь шла, значит, о каких-то там географическо-геологических проблемах, в общем, что-то по разведки территорий, так сказать, или принадлежности территорий, вдруг появилась в кадре собака Макрона. И поскольку дело происходило в Елисейском дворце, а это, надо сказать, такое помпезное здание, отреставрированное, естественно, так сказать, в классе люкс, когда-то его, по-моему, один из королей там для своей любовницы построил. Покажется для маркиза Помпадур. Боюсь ошибиться, но может быть. Вот, то собака, значит, походив по углам, подошла к камину чуть-чуть 18 века, вот, подняла ногу и смело его описала. И поскольку журчание, так сказать, струи, оно попало в чуткие объективы камер и было услышано самими вот беседующими, они все как бы прервали свою глупую разговор о каких-то государственной собственности там, и тому подобного, и обратили внимание на собаку. То есть она оказалась важнее проблем градостроительства. Вот, собака при этом, так сказать, справила свою нужду, походила, так сказать, и ушла куда подальше. Вот этот вот сюжет, сами понимаете, его политическую значимость, важность и вообще что-то, был подан как одна из 3 ведущих новостей, на которую вот все зрители прямо и слушатели должны обращать внимание. Ну, надо же, вот помочившуюся собачку, вот теперь она является топ-новостью номер 1. Кстати, о самих собаках. Любопытно, что у Макрона вообще-то по жизни собак не было. Равно как и его дамы сердца, бывшей учительницы. Значит, соответственно... А ты знаешь, как собачку звали? Ну, у нее есть какой-то... Вообще, Немо, по-моему, его зовут пес. Ее зовут Ксения. Это ты собчачку, а я про собачку, так сказать. Собачка – это Немо. Вот. Это на самом деле пес, которого Макроны взяли к себе в качестве, так сказать, вот, приемныша после того, как они были избраны, как Макрон был избран президентом Франции. Дело в том, что, оказывается, существует некая традиция, может быть, она с де Голля еще повелась, а может, еще раньше, что президенты Франции имеют свою личную собаку, и что эту собаку они, значит, соответственно, берут с собой в Елисейский дворец. И, видимо, сам дворец уже как-то предусмотрен, подустроен про собачьи нужды. Во всяком случае, он вносит ее, видимо, по мысли государственных мужей. Превратился в большую конуру для собаки президента. Да, человеческую нотку. Вот. Во всяком случае, та собака, которую, поскольку
Макрон по жизни не собачник, а так только, значит, припнул к традициям, то он взял собаку из приюта. И это самая обыкновенная дворняга, какой-то, безусловно, нечистокровной помеси, которая вот исполняет свою роль именно для того, чтобы, так сказать, занять вот это пустующее место собаки президента в Елисейском дворце. Так же, как на Даунинг-стрит 10, по-моему, есть какой-то кот английский, так сказать, коты английские, которые живут, да, и тому подобное. Пожалуйста, Саша. Я думаю, что в этом есть символика, потому что, так сказать, если смотреть на положение Франции как таковой в Европейском Союзе, а именно она является сейчас основой Европейского Союза наравне с Германией, то нельзя не отметить, так сказать, несколько странное положение. С одной стороны, после ухода Великобритании и некоторой сосредоточенности Германии на внутренних проблемах, а это именно такая существует ситуация, роль Франции поднялась. По объективным причинам, без особого ее желания на то, так сказать, и ответственность, соответственно, принятия решения тоже поднялась. Там и с экономикой все в порядке, и, так сказать, Великобритания отошла, Германия сосредоточилась на внутренних проблемах. Казалось бы, молодой амбициозный лидер, так и живи и процветай. Однако вниз ее тянут целый ряд вещей, ну, например, невозможность создать современное вооружение. Ну, вот знаменитый авианосец, который, так сказать, они постоянно ремонтируют и никак не могут довести его до приличного состояния, ясно, что отстает не только от Соединенных Штатов, но и от, например, Великобритании. Они находятся по качеству вот, авианосного флота на уровне там, и Индии, скажем так, или там, Китая по существу. Значит, и самая главная проблема Франции, которая сейчас объективно существует, она как раз вот с собачьей проблемой связана. Это миграционная проблема. Весь юг Франции захлестнут не только арабами, теперь и неграми. И центральная часть Парижа, так сказать, точно так же, так сказать, перешла под контроль, так сказать, арабов и негров. И в этой ситуации это превращается в проблему не только хулиганства, так сказать, вот, которое процветает на юге, в Марселе, особенно где-то там, где арабские кварталы, поджога машин, но и ставит под сомнение вообще факт существования европейской цивилизации в том виде, как мы ее представляем, как христианской цивилизации. И соответствующие проблемы, они до конца не приняты, не переварены, не могут быть микшированы по германскому варианту мощнейшей экономикой. И выясняется, что вот эта проблема вот этой собачки, которая писает на камины во время официальной церемонии, она сильно напоминает, так сказать, ситуацию, когда допущенные, так сказать, в страну мигранты сначала как из-за якобы вины за колониальные войны, а потом из-за непонятно понятой толерантности, значит, превращаются в проблему Франции, так сказать, полномасштабную, которая просто грозит самому государству. Так что определенный символизм вот этого дела, так сказать, с собачкой, так сказать, он вообще-то немножко за уши, но можно притянуть. Не, ну да, определенная символика здесь, безусловно, есть. Тем более, что собака черная, это помесь лабрадора с грифоном. И вообще такая морда у нее не очень понятная. Вот, и сенегальская такая. Да, если она уж больше половины своей жизни из 2 лет провела в приюте, то естественно, что и все свои привычки она взяла ровно оттуда же, отсюда, как говорится, и поведение сообразное. Я допускаю, что когда первый президент, который завел эту моду водить собак, он имел вполне чистокровного себе, так сказать, и благородного пса, который соответствовал президентскому декору. Ну, а здесь уже речь идет о такой же профанации. Собственно, в определенном смысле этот вот пес, дворняга, он в определенном смысле аналог Макрона. Потому что Макрон то же самое, точно так же десантирован был в политику, в общем, силы определенных кругов для того, чтобы обеспечить победу, соответственно, лишившим себя социалистам и из их компании кого-то найти. Ты немножко зря обижаешь дворняг. По уму дворняги, так сказать, чуть ли не самые умные собаки. Ну и на самом деле Макрон тоже не глуп. Это тоже, да, тоже потому что эта смесь, она дает как раз генетические плюсы. Другое дело, что у них нет, так сказать, ярко выраженных породных черт какие-то, но, кстати, и болезней таких нет, потому что чистопородные псы, они по этой причине и зачастую больны, и более того глупы,
Потому что, когда селекции отбирают те или иные качества, самые разнообразные, к разным породам предъявляются разные требования, ум и входит в их, так сказать, обязательное наполнение. И поэтому как раз можно вполне, так сказать, эту дворнягу и воспитать, и обучить, и она будет и умна, и ласковая, и привязана к хозяину, и будет хорошо себя вести. Но в данном случае ей просто не занимались. Это опять же аналогия с миграцией. Ну, ей, понимаешь, ей заниматься, во-первых, было некому, потому что полжизни она провела в приюте, а потом, надо сказать, что воспитание собаки, насколько мне известно, это, в общем-то, не в любом возрасте, не с любой собакой можно делать. Это зависит во многом от ее характера и от того, насколько рано его начинать. Если ей 36 лет, как Ксении? Ну да, нет. Можно как-то, так сказать, задаться целью и воспитать человека. Нет, ее уже не воспитаешь. Я думаю, что это вот помесь лабрадора с грифоном не воспитаешь тоже по той же самой причине. Вот. Он просто, знаете, своего рода такая проекция вот нашей вот собчачьей истории на западноевропейскую действительность. Там собачья, а у нас собчачья. Вот, по сути дела, такой аналог в европейской действительности.